То есть два блокатора ангиотензиновой системы. И обратите внимание, что если раньше это была жестко не рекомендованная комбинация, то сейчас... рекомендации вашего выбора. То есть рекомендации по артериальной гипертензии 2013 -го года, они очень либерализованы. Вы на конгрессе еще много об этом услышали. Я просто хочу обратить ваше внимание, что рекомендации 2012 -го года немножко устарели после, по, по разделу артериальной гипертензии, потому что мы имеем в этом году новые рекомендации по артериальной гипертензии. Вопрос, конечно, однозначный, что у пациентов, у которых э, э, рекомендованные уровни это меньше пяти для всех, так? и меньше трех у пациентов э, и меньше трех у пациентов с низким умерением. Если, опять-таки, у пациентов высокий риск, должны быть более жесткие цифры, и вы видите, это самый высокий уровень доказательности. То есть мы говорим о том, что, опять-таки, вначале мы стратифицируем риск, и дальше уже это у нас руководство к действию, не только по уровню давления. Это знакомая таблица с рекомендацией по дислепидемии, то есть эти все рекомендации очень между собой созвучны. Итак, проблема. 40% пациентов, которые назначают лечение в течение года, перестают принимать любое антигипердезивное лечение, равно как и все остальное. И вы видите, что система здравоохранения подобрала 5 основных факторов, и в этом случае мы тоже можем каким-то образом улучшить преемственность к лечению. И практически рекомендации, которые мы сегодня говорим, они должны улучшать приверженность пациентов к лечению. И последнее, что я хочу сказать, это опыт Британии, которые проанализировали уменьшение смертности за 20 лет, с 81 по, 20, по 2000 год, и показали, что практически у них резко снизилась смертность за счет чего? Улучшение факторов риска, я специально не переводила слайд, чтобы показать, что это оригинал. улучшение уровень холестерина и так далее, и так далее, и так далее. Лечение 42, и э, единственное, что ожирение и э, диабет ухудшили на 13%. Поэтому мы сегодня сможем с вами сделать, они делают вывод, что вместо дорогого лечения, что мы можем сделать? Мы можем попробовать менее дорогие устройства и фактически внедрить проблемы решения профилактических мер для улучшения качества жизни и продления жизни. Итак, заканчиваем мы с вами на позитивной ноте. Если хочешь быть здоров, будем. Поэтому практически вы видите, что вот соблюдая эти требования, фактически мы сохраняем надолго наше здоровье. Благодарю за внимание.